что нужно для простого мужского счастья. Берем несколько байков, привязываем на них шмотки, грузим палатки, гамаки. Уехать куда-нибудь подальше в лес с красивым видом. А какой запах в этих хвойных лесах. Но погода решила, что нам слишком хорошо, и Однажды начался дождь, и он не переставал идти 4 месяца. И иногда даже казалось, что дождь идет прямо снизу вверх. Вот как пошел дождь вчера, и вот он не заканчивался вообще, сука, ни на секунду. Все мокрое, байки все мокрые, вещи мокрые, палатки вещи мокрые, кроссовки мокрые. Вот, только впечатления сухие.